Проблема «насос не качает воду» достаточно распространенная. Этой теме посвящено немало роликов, но нет ни одного, в котором бы говорилось обо всех причинах сразу. В этом видео мы поговорим об одном из симптомов. Насос работает, гудит, но воды нет. Речь пойдет только о поверхностных насосах. О погружных мы поговорим в другом видео. Сначала я расскажу об общих проблемах. В основном они связаны с нарушением принципов установки. Далее я поделюсь информацией о распространенных неисправностях. И в заключение о частных случаях. Итак, общие проблемы. Одна из самых распространенных проблем у центробежных и ветряковых насосов – это незаполненная водой насосная камера. В этом случае насос будет гудеть, но засосать воду не сможет. Сами понимаете, что любой насос без воды работать не будет. Камера должна быть заполнена водой доверху. Сделать это можно через заливное отверстие или через напорный патрубок. Вторая по распространенности проблема – это высота всасывания превышает максимальную. Для насосов без внешнего эжектора она должна быть не более 8 метров. Если она будет больше, то воды вам не видать. Я даже сталкивался с такой ситуацией, когда у человека стоял где-то насос, весной он его включил, тот работать отказался, человек подумал, что насос свое отработал, поехал, купил новый, поставил на место старого, но воду качать он не стал. А проблема оказалась не в том, что новый насос бракованный, а в том, что у человека банально ушел уровень воды. То есть даже если бы старый насос оказался исправен, он бы все равно ничего не сделал. Не менее распространенная проблема – это отсутствие герметичности во всасывающей магистрали. В зависимости от того, насколько у вас все не герметично, вода может подаваться плохо или не подаваться вовсе. Также проблема может быть в том, что банально забились песком насос или магистраль. К еще одной общей проблеме я бы отнес фильтр на стороне всасывания. Хочу напомнить, что фильтр на всасывании должен иметь около нулевое сопротивление. К этой категории фильтров относятся водозаборные фильтры, грязевики и фильтры со степенью пропускания более 100 микрон. А вот пример того, как делать не надо. Считайте. Раз фильтр, два фильтр, раз обратный клапан, два обратный клапан. Господи, ну зачем здесь два обратных клапана? Понимаете, что каждый такой дополнительный элемент создает дополнительную нагрузку на насосную станцию и уменьшает ее потенциал для всасывания. Одного обратного клапана и одного фильтра здесь вот так. Также к одной из общих проблем можно отнести плохое напряжение. Пониженное напряжение не даст двигателю насоса выйти на рабочую мощность, что приведет к невозможности создать необходимое давление для срабатывания реле. В самых запущенных случаях двигатель будет просто гудеть и не запустится. Решением будет установка стабилизатора напряжения. На нашем канале вы найдете более 30 видео на эту тему. Теперь перейдем к неисправностям. Самая распространенная неисправность – это вышедший из строя конденсатор. В этом случае насос будет гудеть, но вал крутиться не будет. Замена конденсатора стоит совсем недорого. Проверить это можно так. Откручиваете крышку и осматриваете конденсатор на предмет неисправности. Обычно это очевидно. Но если разглядеть ничего не удается, можете достать мультиметр и проверить его емкость на соответствие заявленной. Но здесь есть подвох. Бывает такое, что конденсатор пробивает при рабочем напряжении, и замер емкости мультиметром будет просто непоказателен. В этом случае вам нужно протестировать конденсатор на рабочем напряжении. Но прежде всего хочу сказать, что в этом тесте существует реальная угроза поражения током. Заряженные пусковые конденсаторы – это вообще не шутки. Потому, если вы не особо понимаете, что я здесь делаю, обещайте не повторять за мной. Нам нужно подключить конденсатор с мультиметром последовательно в розетку. Мультиметр выставляем в режим измерения тока и смотрим результат. У нас получилось 57 сотых ампера. Теперь открываем калькулятор емкостных сопротивлений. Частота у нас 50 Гц, емкость конденсатора 8 микрофарад, нажимаем «Рассчитать». Получаем почти 398 Ом. Теперь делим 220 вольт на 398 Ом. Получаем 55 сотых ампера. А наш мультиметр показал 57 сотых ампера. Разница получилась менее 5%, потому делаем вывод, что наш конденсатор исправен, потому что именно такое отклонение допускается в конкретной модели конденсатора. Также у насоса может быть клин. Заклинить может крыльчатку каким-нибудь посторонним предметом или старый подшипник. Проверить это можно, покрутив вал любым доступным способом. Следующая группа неисправностей связана с неправильной эксплуатацией. Например, вы допустили работу насоса на сухом ходу. В этом случае нужно снять крышку насоса и посмотреть на состояние внутренних элементов. Они могли поплавиться и испортить геометрию. А с плохой геометрией или слишком большими зазорами у вас не будет нормального напора. Также внутренние элементы могли быть повреждены вследствие заморозки.
Здесь также придется снять крышку и все осмотреть. Очень уязвимым элементом является трубка Вентури. Даже небольшая трещина на этом элементе способна лишить вас воды. Ну а теперь переходим к частным случаям. В начале видео я говорил о необходимости заполнения насосной камеры водой. Это актуально абсолютно для всех насосов. Но есть случаи, когда заполнить нужно не только камеру, но и всю всасывающую магистраль. Актуально это для нормально всасывающих насосов. Они не способны удалять воздух из системы, и потому вы будете слышать гудение, но воды не увидите. У нормально всасывающих насосов всасывающий патрубок находится по центру, а в самовсасывающих в любом другом месте. Например, тут или тут. Само собой, для нормально всасывающих насосов обратный клапан на конце всасывающей магистрали обязателен, а для самовсасывающих очень желателен, но не критически важен. Ну и теперь самые частные случаи. Это вихревые насосы. Перед запуском им иногда нужно прокрутить вал, даже новым. Также бывает такое, что насос после длительного простоя мог закиснуть. А так как в нем все подогнано очень плотно, то немного окислов и крыльчатка будет заблокирована. Варианты решения. Прокрутить вал и помочь ему с запуском. Если это не помогает, то нужно снимать крышку и все чистить. На этом у меня, пожалуй, все. Если у вас какая-то другая причина, по которой насос не качает воду, то мне было бы очень интересно узнать, какая. Если же вам помог один из моих советов, то напишите об этом, мне будет очень приятно об этом услышать. Если у вас остались какие-либо вопросы, можете задать их в комментариях.